На улице дождь, а у меня поспел лещ. Вот такой вот лещок получился у меня. Есть копченый. Я вот специально отрезаю сразу хвосты, чтобы не спутать. Есть просто вяленый. Вот, 3 дня повисел он у меня под вентилятором. Погода сырая, поэтому приходится пользоваться вентилятором. Вот такая вот красота получилась. Консистенция хорошая, упругий. Сейчас будем ждать друзей и пробовать. Вот на яблоневой щепе такой золотистым оттенком их с меня побежало. Ладно, пора бежать.